Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Хочемо вам подарувати такий наш оберіг, Це нас Архангел Михаїл і в ньому вишити це наше вишило комунальне підприємство. І так само оберіг берегиня в машину. І, О, дуже такий хочеться вам подарувати. Ми зараз покажемо. Ви, мабуть, бачили в Фейсбуці, там викладаємо нашого майстра роботи. Зараз я вам хочу подарувати, щоб було щось на пам'ять від мера міста. Витлор, можна сказати, це буде пам'ятати, це в про тут зустріч. На, ну, да, на дачі. Так та в, в домі, на дачі. Я знаю, що ви, ви любите такі речі по я побачив, бачивку. Це таки доволі грандіозно. то, що я пришов, ну, і ну, 620 тисяч.

я записал там там есть, какие там есть, чтобы увидеть, какие там есть, вода, вода вышла. Вода такой дом ⁇ тся на 3 метра Субтитры создавал DimaTorzok

Италия, которая делает проект Америка, Летвия, Франция, Евросоюз. Вот, э, лекарств благодаря тому что Денису, тому Шевченко, да, то с которым мы в принципе работаем, фармбарка, город остали 800 тысяч гривен лекарств сейчас. Ну, для королевца это, ну, это много. Mm -hmm, поверьте, потому что миллион двести. Хотя она не в моем предповерхувании, но в принципе мы ну, казарька, mm -hmm. Да, но это для нас очень много. очень много. Вот это тоже мы уже реставрировали, тоже mm поехали. -hmm. Там было mm -hmm. все разбито, mm -hmm. да, ну, что уже красиво его сделать. Вот тот по шестке был. клинкер Клинкерсом стоит. В интернете побачил, думал, сейчас идут, когда не стоят. А, я понял. Тут заборчик будет, чтобы ребенок не выпил, потому что мама и это mm -hmm. еще до этого делали. Ну, такие зоны мы будем. Открывать в разных местах района. Вот таком, В принципе, показывать много, что есть. И лавочку можно еще поставить. Да, да мы еще лавочки доставим. Все, дрова же вырастет. Ну, Очень красиво. красиво. Оригинально, главное. Вот это, это сделано из старых столов. В следующем столб. году. Да, да, да. Мы же просто все полетели на зону. Как дела? Берете участь назад?